Для меня, для семьи, для души. А фасадная сторона, она для других. А мы должны научиться жить для себя, потому что тогда мы можем максимально много дать и для других. Ну и очень большую роль сыграл правильный выбор печи Тули Киви и именно печи 1010. А обычно в наших каминах в верхней части духовка, кто любит готовить, да? И очень редко сталкиваюсь, когда вот готовят непосредственно вот в этой части. Как вы так вот придумали? Самая приятная часть. Да? Предлагаю, так сказать, не теоретически, а практически оценить, как же это чудо, этот чудо-камин готовит.